Машина фрезерная, Фиолент, образца 2016 года. По-моему, коробочка стала поменьше. Что у нас внутри? Это гарантийка. Ничего не поменялось. Пластиковый упор. Честно говоря, даже не знаю, можно ли его. Наверное, как-то можно. Фрезер. Фрезер. Вот инструкция. Такая же, как и упор. Инструкция безопасности. Знаменитая линейка, пластиковая кривая. Ну и соответственно две направляющие. Слава богу, металлические. Ладно, сарказм неуместен. Аппарат крайне дешевый. Не вижу особого смысла обсуждать его комплектацию. Какая есть. Как говорится, чем богаты, тем мы рады. Ну что, платформа. Да, скорее всего, винты надо бы подтянуть, будут царапать заготовку. Пластиковый револьверный упор. На стойках смазка. Половим легендарные клины. Ну не знаю. Вниз вроде ничего. Наверх прям совсем что-то плохо. Наверх очень плохо ходит, ручка болтается. Но вниз прям совсем. А наверх, точнее, вниз ничего, все. Пока. Тут какая-то проблема, да. Ну, собственно, тут на погружение-то особо и не рассчитываешь. Поэтому для фрезера стоимостью на сегодняшний день 3000 рублей, я думаю, что все более-менее. Для домашних таких вот нужд. Раз-два в сезон что-нибудь профрезеровать вполне сойдет. Да, но это, конечно, совсем не то что-то. Будем разбираться.